Юные дарования со всего Мозорского района сегодня собрались в детской школе «Искусств №3» для того, чтобы не только поразить строгое жюри своими музыкальными способностями, но и подарить массу позитивных впечатлений родителям и педагогам. В этом году у нас так получилось, что конкурс очень большой. Почему? Потому что было заявлено 94 коллектива. Все коллективы очень сильные, детки хорошие, своеобразные. Все хотят получить главный приз. Популярность районного конкурса вокальных и инструментальных ансамблей малых форум ⁇ Весенний дебют ⁇ растет с каждым годом. Нынешний форум собрал рекордное количество участников. Я думаю, что все будут отмечены хорошими призами. Руководителю все хорошее настроение, организаторы тоже. Мы хотели бы это все создать хорошую обстановку у нас на базе нашей школы. Поэтому всем хотелось бы пожелать удачи. Удача сегодня нужна каждому из конкурсантов. Для некоторых из них весенний дебют – первое значимое выступление на сцене. И кто знает, возможно, через несколько лет эти маленькие звездочки засияют на большом звездном небосклоне. Екатерина Юрченко, Вячеслав Припеснов, Олег Фицнер, телеканал «Мозырь».